За Леней там. Ну, за наши вооруженные силы. Здрасте. Вы к нам? Вы, наверное, насчет постели? А можно постель вместе с вами? Не поняла. А ничего, баба такая вообще, да? Давайте, мы посторожим, а вы милицию зовите. Нет, сначала я, а потом милиция. Вы стойте здесь. Это что ж вы, паразиты, здесь творите? А? Я тебе сейчас покажу. Я тебе сейчас давай сюда. Так, на, солдатик, держи. Можешь не пересчитывать? Это тебе. Ваша бутылка? Нет, у нас другая была, у нас наливка вишневая. О, Вишневый, извини. Я уж наливочку им на голову вылила. Так что держи. Чего? Слышь, мать, не надо ментам сообщать, а? Чего? То... Тамбовская волчица тебе, мать. Ну, может, договоримся как-нибудь, а? Так, грабли убери. Да что, мало, мы еще добавим, да что ты? Ты что, не понял, козел?